я вас прошу серьезно отнестись к тому, что я сейчас буду говорить дальше, надеяться практически ни на кого. Две недели назад я закончил писать очередную книгу, которая будет называться «Волшебные силы приправ». Специи горечи к столу надо ли? Это последнее, до чего я дошел – вот своей практической деятельности, и для меня уже ответа на те вопросы, на которые у вас возникают, у меня уже все практически готовы. Я, может, кое-где ошибаюсь, что-то нужно доработать. Я все время учусь, все время ищу, все время где-то дорабатываю и разрабатываю то, чтобы вы фактически никуда не выходя, вы брали все, что у вас есть под ногами, или возле вас, или на даче, или пришли на рынок и использовали. Вы хоть скатерть-самобранку брали? Книжка? Да. Скатерть-самобранка. Да. Сколько, зачем, что и как мы едим? Ну, простите, это же на дурака все написано. Я там задаю вам вопрос. Вы корову хоть раз видели? Читайте, она умеет? Диету соблюдает? Рога, копыта есть? Сало есть, молоко есть, все есть, остеохондроза нет, сустава нет, но болеют. А болеют почему? Да условия, среды, экология, кругом химия. Чего вы хотите? Но ведь она же листики ест, она ботву ест, травку щипает, корешки там микро есть, макро есть, витамины есть, ферменты есть, это есть. И самое главное, эти вещества, эти растения содержат ферменты, которые сами себя переваривают. Но мы не можем переварить то, что ест корова. Если у нас в желудочном соке, вернее, кислоты в желудке 7,4, а у них 7,7,2, кислота у них там Которые разъедают вот эти травки. Вы берете блендер, берете минимум три каких-то травки: ну, укроп, петрушка, сельдерей, лук, ботва, если есть там редиски, которые называются секлы. Если вот сейчас уже поздно там листики, смородины, малины, вишни, что хотите, любые корешки. 3-4 взяли, мелко изрезали, берете пучок, блендер кладете, и туда 2-3 раза больше наливается воды. И все это начинает крутиться, размолачивается, как то корова. Вместо коровы работает эта штука. И вы утром и вечером по полстаканчика вот это все выпиваете. Зачем вам аптеки? Зачем вам тратить деньги? Потратьте вот на это. Но это ж подробно все написано. А я смотрю у вас недоуменные лица, как будто вы вообще первый раз слышите об этом. Это все природа. У меня одна, говорит женщина, вот там, вот говорите, вы овес, вот там кушать. Да, вес, ну что, Геркулес, каши, одна-две столовых ложки на стакан, там размочались, ну, с кислым молоком, ну, кефир, простокваши, что там еще. Можете немножко мед туда добавить, если поджелудочная железа нормальная. И все, это ваша еда. Вы получаете все, что надо. Ну, как же так? Я говорю, вы лошадь видели? А, она говорит, а у меня муж, ну, после этого ноги протянет. Я говорю, муж это и протянет. Вы лошадь видели, видела. Так это же лошадь, это же э, мужик с точки зрения лошади. А лошадь ест только одес, только не обдиранный, а с этой шелухой, которая называется отруби или геркулесовая каша. И всего-навсего, все у вас есть. Только вы ленитесь сделать то, что вы должны уметь делать.